Кто там еще? Я? Спирт? Я живу в каждом человеке. Без меня вам никак. Мужик, ты че, в конец поехал? Какой спирт? Самый обычный спирт. C2H5OH. Я же говорю, живу в каждом человеке. И ты не исключение. Так, подожди, мужик, что-то мне пока не переварить все это. Ну, усталость, видимо, сказывается. Так это ничего удивительного. Ты сейчас тупишь и плохо себя чувствуешь, потому что мне грустно. Мое состояние напрямую влияет на настроение и восприятие человека, в котором я живу. А чё тебе грустно-то? Обидел, что ли, кто? Или так? Тоска заела? Зелёная. Ну, вот ты бухал недавно, заливал в свой организм спирт извне. Это ж мои собратья были, сородичи. Я радовался, веселился. Друганы, сородичи в гости пожаловали. И тебе тоже было весело. Человек всегда переживает только те эмоции, которые переживаю я. Тебе разве не приходило в голову, почему люди начинают веселиться, когда выпивают? Потому что начинает веселиться их внутренний спирт. О, как интересно. Целая теория прям. А сейчас-то тебе чего не весело? Гости, друганы, хату обнесли, что ли? К сожалению, спирт, который люди употребляют извне, не очень долго держится в организме. Естественно, когда гости уходят, мне становится грустно и одиноко. Настроение становится не к черту, как говорится. Человек в этот момент, соответственно, тоже начинает испытывать резкое ухудшение состояния. Это у вас называется похмелье. Так погоди, так это из-за тебя, значит, все происходит. А если я сейчас, с вашего позволения, извините, рюмашечку замахну? Но должен предупредить. Когда люди очень часто употребляют спирт извне, их внутренний спирт становится жутко капризным и избалованным. Начинает чудить и куролесить. И что потом? А потом обычно людей в дурдом увозят. Когда человек оказывается в дурдоме, его внутренний спирт полностью лишается поддержки и внимания своих друзей. Сородичи. Появляются страх, неуверенность, бессонница. Я же говорю, какое состояние внутреннего спирта, такое и у человека. Все напрямую связано. О, бля! Вот только дурдома мне еще не хватало. И так сижу тут, как на каторге. Да ты не переживай. Вместе как-нибудь переживем твою каторгу. Вместе всегда веселее. Со мной ты всегда будешь смелым. Как только замахнешь пол-литра водки, так я сразу становлюсь огромной компанией друзей. Вместе мы никого не боимся. И человеку в этот момент, соответственно, тоже становится море по колено. Ну это-то я в курсе. Ладно, бывай. Не забывай мне про меня. Тебе уже просыпаться пора. Просыпаться пора. С ума сойти. Приснится же такое. Надо бы, наверное, на этот счет с наркологом Гошей посоветоваться. Что-то тревожно мне немножко.